Вітаю, вас, шановні друзі! Це суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. Мене звати Олександр Лащенко. І Наш сьогоднішній гість український актор і режисер, заслужений артист автономної Республіки Крим, ведучий телевізійного ток-шоу Хоробрі серця Ахтем Світа Вітаємо вас, пане Світаблаєм. Дякую. Дякую, що завітали до нас. Ну, ви передусім відомі фільмом Хай Тарма. От зразу почнемо з цієї теми. Фільм доволі свіжий, відносно недавно знятий, дійсно, з успіхом пройшов як в Україні, так і за кордоном. Але так склалося, ви знімали цей фільм до тих подій, які сталися фактично от, рік тому. На початку березня, наприкінці лютого 2014 року. Майдан і потім те, що відбулося е, в Криму. От виходить, в чомусь стали правицем в чомусь. Фактично, події, які з вашим народом кримськотатарським чинив сталінський режим 70 років тому. повторюються зараз, насправді. Так, от я не знаю. Действительно так? Вот, вы просто вы чували такие, когда снимала всю картину, что так может статься, Что для вас это стало несподъемкой? Ну, во-первых, спасибо за вопрос. А, на самом деле, мне не раз его задавали, после того, как наш фильм вышел. Нет, конечно. Ни о чем и близко подобном я и я не думал и, и не мог себе представить, что в 21 веке могут повториться ну, в некоторых своих аспектах те события, которые происходили в 1944 году. Если бы я мог предположить, что такое, в принципе, возможно. Может быть, хотя я человек не военный, не политик, не, не аналитик, не государственный деятель, но, наверное, я бы занимался несколько другими вещами, нежели съемкой фильма. Потому что фильм-то мы задумывали, собственно, идея фильма появилась давно. Она витала в воздухе как минимум последние 50 лет, потому что очень часто и очень много в среде крымско-татарской общественности, интеллигенции и общественных деятелей не раз возникала эта идея о том, что крымским татарам необходим свой кинематограф. И если это случится, то, наверное, будет правильным, чтобы первый фильм был как раз вот об одной из самых трагических страниц в истории нашего народа. Собственно, съемки фильма стали возможными в 2012 году, когда нашелся крымско-татарский бизнесмен, который взял на себя весь груз материального обеспечения нашего фильма, финансового обеспечения нашего фильма. Вот, поэтому в первую очередь мы задумали этот фильм как дань памяти нашим старикам, которые сумели выжить в то трагическое время для нашего народа, дали жизнь, в свою очередь, нашим родителям, И uh, сделали все для того, чтобы. Вам теж мы... ж народилися 1972 року, ну, не так, на своїй батьківщині? Нет, нет, я В скорее всего, да, в Узбекистане, мои родители. Как Ви смогли я... повернутися, я так розумію, наприкінці 80 х В 89 м году, если быть совершенно точним, да. uh, радянська влада, як мы пам'ятаємо, хто може підзабув историю. Без личных народов Сталин чинится в злочин. Но крымские татары, фактически, последние, уже в период перебудовы, имели возможность да. вернуться до своих домам. Да, это абсолютно верно. А если мне не изменяет память, за время существования Советского Союза было депортировано 49 народов. 41 частично и 8 тотально, в том числе крымские татары. Поэтому, ну, от, когда мы занимались, собственно, сбором материала, его аналитикой, работой в архивах с историками... Вот, исследуя все эти материалы, я себе не раз задавал вопрос: что же это было за государство, с какой системой координат государства, строения и человековедения, что для того, чтобы э, был возможен сам факт существования этого государства, нужно было уничтожать собственный народ э, во всех его национальных проявлениях. Ведь депортации касались, или, скажем, уничтожения касались не только крымских татар, в том числе и русских, и западных и украинцев, и. И чеченов, и балкарцев, и поволжских немцев, вернее, поволж... да, и дальневосточных корейцев. Так вот, я всегда задавался вопросом, что же это было за государство, в котором мы все жили, которое ненавидело, собственно говоря, то, на чем она базируется, собственный народ. Вот, и поэтому фильм мы задумали, прежде всего, как некий, ну, такой культурологический акт памяти, для стариков, в честь наших стариков, выживших и давших нам возможность вернуться на родину. Но прежде всего мы задумали его как ну, некую памятку для детей, для подрастающего поколения, потому что наши дети разных национальностей ходят в одни и те же детские садики, в одни и те же школы, в одни и те же высшие учебные заведения. И Крым не исключение. Крым, как вы знаете, испокон века был многонациональным, многоконфессиональным, и у людей не было другой возможности просто жить, как договариваться. И тому примеров очень много. И, и как крымские ханы из династии Гиреев считали своей священной обязанностью поддерживать православные христианские монастыри на территории Крыма. И один из самых ярких примеров это... Свято-Успенский монастырь, находящийся на территории Бахчисарайского заповедника, когда все, практически все ханы рода Гиреев эм, в какие-то Памятные даты, или а, в святые праздники для христиан, а, приходили вместе с, со Свитой и ставили пудовые свечи, тем самым выражая, выражая свое отношение государственного деятеля к тому, что вот на территории его государства живут не только мусульмане, а, но и другие дети его страны. И отвечая на вопрос: зачем они это делают, как правило, получали один и тот же ответ: что это, гражд это люди, живущие, а, В моєму ханстві це люди, віруючі в единого Бога, а вони мої діти. От ви наводите історичні факти, але ж бачимо, яке зараз основних гасел в Росії. Крим наш, апріорі, історично, і зараз нарешті та чекалися. При цьому, при цьому так, це вже смішно виглядає. Але ж ну соціологи не наважуються російські ставити таке запитання, репрезентативного дослідження проводити. Але ну, я не буду казати більшість, але значна частина Росіян, класна в Росії, так і ті, хто мешкають зараз, уже формально, хоча ніхто на заході це не визнає Російської Федерації частині. Вони доволі, ну я б не знаю, не буду живе слово вороже, але недоброзичливо ставляться до кримських татар. От і при тому, що вони чимало росіян, критики визнавали якість вашого фільму, дуже добре від нього відгукувалися, коли була прем'єра Хайтерми. І оце це поряд, розумієте? Не прості якийсь плепс, а в тому числі діячі мистецтва, кінематографісти, ваші колеги, актори. От я не знаю, от як це може вживатися? У мене, наприклад, нема на це відповіді, а у вас. Ну, а дивіться, той же Микита Сергійович Михалков. Ясно, він відкрито не коментує цю тему, він не закликає до жодних депортацій. Але він, Говорухін, всі ці. Їх безліч, їх же не поодинокі випадки. Вони, ці кінематографісти, не лише вони, вони повністю підтримують Путіна. У всіх його діях апріорі. І фактично, де-факто, е, як кажуть Росіяни Косьміно, вони підтримують цю політику, яка зараз проти кримських татар проводиться. Ну, для мене це велика боль, тому що. Что... Некоторые актеры, ну, так называемые подписанты этого письма а, с поддержкой политики, проводимой Кремлем и Путиным, я и знаю лично. Некоторые из них снимались там, в некоторых из моих фильмов. И для меня, конечно, ну, во время съемок фильма образуется на короткое время ну, своеобразная семья, такая, да, когда мы там, помимо съемочного процесса общаемся на разные темы. Вот, и мне казалось, что у нас установились очень прозрачные, адекватные отношения. Там несколько фильмов я своих снимал, по большей части, в Крыму. И вот, когда они приезжали в Крым, я, ну, мне нравилось рассказывать о том, вот где мы снимаем, в каком конкретном месте, какая история с этим связана. И мне казалось, что мы нашли все точки соприкосновения о том... Не Луна» вот, — это не фраза, когда я «Наш Крым» и так далее? Нет, конечно. Вот, потом... Ну кого-то из них, наверное, купили, кто-то, наверное, испугался. Но я вам приведу вот пример из собственного опыта. Когда мы ездили получать НИКУ. Российская ведомая кинопремия. Так, так, так. Это, такой своеобразный российский Оскар. Оскар, так, так, так. 30 марта и 1 апреля мы его получили. В году. 20... Да, 2014 В года. Мы как раз встречались с одними из с наших с знакомыми, с которыми дружим не один год. Они люди из телевизионного мира. И вот когда мы как раз оговаривали и говорили про то, что я о том, что... Ну, чей Крым? И когда приводишь ну, исторический, просто проводишь исторический анализ, и говоришь, что, ну, в принципе, крым то Россия владела там а, благодаря аннексии. Если суммировать все время, начиная с первой аннексии Екатерины II и заканчивая, собственно, а, уже вот современным периодом в 20, в 20 веке, она владела что-то там порядка 180 лет. Ну, во-первых, это ни в какое сравнение не, не идет ни с крымским ханством, это 4 века, как вам известно, ни с древними греками, ну и так далее. И говорить о том, что это что Крым российский, ну, мягко говоря, не образованно. Но что нам сказал э, человек, который работает на телевидении не одно десятилетие? Э, он сказал о том, что, ты знаешь, я вот э, мозгами понимаю, что происходит что-то неправильное. На российском телебачении присвели дына, так? Так, так. А по душе мне хорошо, что Крым наш. Вот так. И но, но правда, через полгода, когда Uh, увеличился курс доллара в России. Uh, у Очень многих россиян и особенно uh, в Москве, как впрочем когда-то у нас uh, долларовые кредиты. И когда это стало конкретно бить по собственному карману, вот вдруг в разговоре буквально там пару недель тому назад он сказал: слушай, мне не хватает uh, моей зарплаты, которая до этого хватало и, и выплатить проценты по кредиту и тело кредита и, и собственно говоря, жить. Мне не хватает даже покрыть свой кредит, потому что он стал в два раза больше. Ну, Ви ж понімаєте, що я відвіт. Ви платите, собственно говоря, за Крим. Розумієте, тут просто що цікаво. От ми майже одного з вами покоління на два роки вас старше. Я прекрасно пам'ятаю радянський кінематограф, що й були в радянському союзі з небагатьох речей. Э, добре в області балітами ми пряді планети, всі хокей. Якщо серйозно, у справді кінематограф дуже високо рівня був. Ну звісно, на один шедевр припадало 100 халтури соцреалістичне. але ну це в усьому мірі так. Всьому, в всьому світі, так звісно, і в Голлівуді, і зараз в російському кінематографі. Счасно ми де за кількістю вони вже наздогнали, я так розумію. Радянське кіно, але за якістям яку кажучи, якщо не брати. До уваги Звягінцева, ще кількох пари трійки режисерів, це і близько не стоїть до радянського кінематографу. І радянський кінематограф, крім якості гри акторів, сюжетів і так далі. І так далі він був передусім навіть не з спесефектами ж класний. Він дійсно гуманістичний початок у ньому був. І справжній в тому, кому Крим належав там скільки століть? Ханству, Катерина, кого? Ну, взагалі, де ж оце для митця справжньо, Мені так здається, може, я помиляюсь. Хіба це має значення? Маешь буты, какие стосунки между людьми В чем такие в хорошем смысле? Космополитизм. Звитка Я не может сбагнуть. Через 25 лет после поваления Сулка. Я согласен, знаете с чем? Я согласен с тем, что м -м -м, я не вспомню сейчас фамилию этого человека. А, По-моему, это один из тех, который вместе с Шендеровичем а, делал вот эти вот мультличности. А, он сам врач-психиатр по образованию. А, художник Бильджо? Точно. Андрей? Угу. Да. Так вот он сказал, что... карикатура, болевает, так, обижает, так, так. Я абсолютно согласен с его тезисом о том, что о а чем гордиться последнее десятилетие России? Чем? Вот в государственном масштабе, чем? Они слетали куда? На Луну. У них с дорогами все в порядке. У них бизнес процветает. Газ, батюшка, нефть, батюшка. Вот и все. Собственно гравів, поэтому, поэтому, от... поэтому Макін якби как бы, правильно сказав, що це бензоколонка, яка визомнілася ніким хедлайнером просто я чому згадує радянські часи. Я ж їх прекрасно пам'ятаю в тому сенсі, що при всіх там була жорсткіша, звісно, цензура, жорсткіший був диктат. Але люди не було у цього такого божевілля о цього. Адже навіть не не в тому, що не тільки в тому. Мені здається, що Зомбує телебачення а Афганістан, а Чехія, да. але ж Авганістанці знали, що це ганебна війна. А Чехія, звичайно, всі просто не могли ну, хто говорити. Все? Ну чимало чи людей. Чимало. Ну, відповідь? от давайте тоді проаналізуємо. Да. А, а чому зараз такі Росії? Ви спілкуєтеся з Росіянами? Я от не можу дати на це відповідь. І це роблять медці. освічені люди знімали гуманістичні фільми. Я от не ман, не ман на це відповідно. Ну, такі в то час теж достатньо много діятелів культури підтримували і ввод військ в Чехословакію і в Афганістан. Це більше було добровольно примусово, мені здається, ні? А зараз щиро, за покликом серця. Шахназаров почитать, як не ставитися до рівня цього режисера. Говорючи, на того, що да я не буду их перелічувати, можна не Скорее всего, що ваші людей, які адекватно зараз России поводіть. Один из моих друзей сказал, что им сделали укол в голову mm -hmm. <laughs> посредством телевизора. Uh, я вам пример приведу от моего отца, который живет в Крыму, как и очень много моих родственников живет в Крыму. Uh, он был здесь, приезжал uh, несколько месяцев тому назад в Киев. Когда он приехал и мы с ним начали говорить, я вдруг понял, что вот политическая тема, да, о том, что произошло. Мой отец, ну так для сведения, отсидел полгода в одиночной камере когда-то за а, участие в Комстатарском национальном движении и за несогласие с той политикой, которую проводило советское государство по отношению к крымским татарам а, в частности. Он практически всю свою жизнь посвятил национально-освободительному движению. И вот приезжает умудренный жизнью человек, который вроде бы все знает про то, что такое государственная советская а политика Кремля, ну, собственно говоря, не мне вам говорить, она в такой гротесковой форме, что ли, пытается повторить э, ту же самую политику, которую проводил э, Советский Союз. Так вот, он приехал, и у нас с ним были первые дни достаточно ну, напряженные разговоры по поводу того, что происходит. А это человек, который, э, которому, как мне казалось, сделана прививка на всю жизнь против таких вещей. Он смотрит телевизор. Mm -hmm. Он смотрит телевизор, и он на полном серьезе у меня спрашивает о том, что, э, послушай, ну зачем же украинцы убивают украинцев? Зачем, mm -hmm. же, зачем же это так происходит? Вот, прошла, по-моему, неделя. У меня, слава богу, нет российских телеканалов. Вот, я ему, естественно, потихонечку э, включал и предоставлял там интернет, э, газеты. Из, из интернета там ему показывал какие-то вещи из э, российских СМИ. Э, и мы так вот сидели с ним там несколько вечеров, анализировали одну и ту же информацию. Э, через неделю он мне сказал, что что это страшная вещь происходит. То, да, что у него вот есть возможность да, проанализировать ситуацию, а очень многие, которые живут в Крыму, нет такой. Потом не надо забывать, вы сами прекрасно знаете, что Крым это заповедник коммунизма. Последние 50-60 лет это почетная пенсия для работников КГБ, партийных органов. Соответственно, их дети и внуки, при всем моем уважении, я не сторонник крови, не сторонник каких-то жесточайших мер, хотя очень радикализировался в последнее время в связи с этими со всеми событиями, и иногда в порыве эмоций говорю, что да, надо просто э, чемодан вокзал Россия для тех. Но э, если э, если ну, постараться рассуждать с холодной головой, то мы поймем, что в принципе никто ведь не занимался ни Крымом, ни Донбассом, да, ни, да. никто да. ничем не занимался, собственно говоря, кроме Крым в э, майже тот же фильм «Гайдарма», только удалось снять в 2012 году. Да, так, ну... И я... то, как бы не нашелся ваш побратым, yeah, и Если, то, если, было? если уж говорить совершенно на чистоту, я несколько раз обращался в тогдашнее Госкино Украины, на что мне сказали, что э, один фильм про крымские татар есть, зачем вам еще один? Uh -huh. Поэтому, ну, давайте будем откровенными, украинское государство в лице в власти никак не занималось крымскими татарами, и тем более культурой. Мы не нужны были никому, нас рассматривали как потенциальную пятую колонну, как потенциальные небезопасный какой-то народ, который постоянно чего-то требует, непонятно почему. Вот. Наряду с этим, конечно, надо отдать должное, и именно поэтому крымские татары живут, большая часть, по крайней мере, крымских татар живут в той системе координат, ощущая себя... Гражданами Украины. Потому что Украина это единственное государство, которое пошло навстречу и хоть, хотя бы минимально сделало все для того, чтобы у крымских таро появилась возможность вернуться на свою родину. Но если говорить, ну, что называется, по гамбургскому счету, никто ничем не занимался и не давал никакой возможности. И вы абсолютно правы, пока не нашелся крымский татарин, который полностью взял на себя. Э финансирования этого фильма, этот фильм бы не появился. Более того, когда мы создали фильм и обратились потом ко всем крупным дистрибьюторским и прокатным фирмам Украины и в Киеве здесь, я не хочу им, ну, имена назвать, если надо, назову. Мы получили тотальный отказ. Я так понимаю, может меня поправят и в России активнейшее можно было просунуть ваш фильм ниже в Украине? А, нет, это не совсем так. В России было пять закрытых показов, а, потому что на фоне того скандала, который разгорелся 17 мая 2013 года, в день премьеры Хайтермы в Симферополе, бывший генеральный консул Российской Федерации в Крыму Владимир Андреев не пустил девятерых специально прилетевших по приглашению да, ветеранов, э... угу. э, одни из которых были соратниками Амитхана Султана во время войны, так, так. его боевыми друзьями, другие ученики, третьи, вместе с ним служили в Жуковском, ну и как знаете, в фирме, а, я, кто да, да, дважды герой Советского Союза, меценат, консулант, так вот генеральный консул Владимир Андреев вызвал за два часа до собственно, начала премьерного показа и сам настальтным образом запретил девятерым героям Советского Союза, среди которых было четыре адмирала. Два генерала и два э, адмирала. Более того, один из них э, Дейнека, бывший командующий военной авиации военно-морского флота России. И самым настоятельным образом запретил им ходить на премьеру, мотивируя это тем, что фильм «Хайтарма» искажает историю Советского Союза, в самом неприглядном виде показывает э, Красную Армию. И они ему поверили. И разжигает... И сейчас войны были я... под они боялись, а тут дали в Казимку, а Вы знаете, я, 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 конечно... Нет, они, во-первых, были уже в Симферополе. Угу. Они уже прилетели к тому времени в Симферополь. Они посетили несколько мероприятий, связанных с премьерой, собственно говоря, фильма и с предстоящим днем скорби, 18 мая. А вот буквально за два часа до начала фильма их вызвали я, и запретили идти. Я не знаю, что им сказали. Я не знаю, теперь, вот знаю, анализирую ситуацию, которая происходит в России. Я ни на секунду бы не удивился если э, мог бы допустить мысль о том, что, э, ну, может быть, им впрямую угрожали, о том, что, ну, не знаю, они будут... Известно, никто не имеет э, права засудить, э, я да. просто... Я говорю, нет, э, нет, часть из них Присует. пришла. Часть из них так и я пришла. Да-да, часть из них так и пришла. Так вот, э, собственно говоря, когда Андреев сказал о том, что э, его мнение, это мнение его как дипломата, и это мнение Российской Федерации, и необходимо довести до каждого крымского татарина вот это мнение Российской Федерации, мы, конечно, тогда все удивились, и, собственно говоря, когда журналисты на следующий день спросили у него, а видел ли он фильм? Что Андрееву. он так говорит? Да, спросили у Андрея. Андрей сказал, нет, фильма я не видел, а, но ну, уверен, ага, что это именно так. Пастернак, доктор не читал, жива. да, да <laughs> но да. Ничего не меняется. И, собственно... собственно говоря, то, что происходит сегодня, мы, ну, это абсолютно подтверждение тому, что готовилось это очень давно. Я просто хочу вас, Ахтем, я вот еще уже не так много сейчас у нас остается. Ну вот, вы же это шоу, которое называется «Хоробрые сердца». Это не просто игра, Ви в житті намагаєтесь так діяти. Що дає вам підстави все ж таки, незважаючи на все, що ви зараз розповіли, на те, що ми знаємо, принаймні стан речей в Криму, ну, для певного все-таки оптимізму. Для кримських тару, от ви сказали, чемодан, вокзал. Я так підозрюю. Звісно, на депортацію Путін зараз повторити діяння свого попередника Йосипа що він не наважиться. Але ж видно, політика очевидна, правозахисники це констатують. вытеснить крымская татар, вот это им такие нестерпные умови, чтобы они залишали свою родину, и не было тогда проблем. Это происходит, да. А, ну, я вам скажу так, а, на протяжении 300 лет Российская империя все делала для того, чтобы уничтожить наш народ. Российская империи нет, наш народ есть. На протяжении 70 лет Советский Союз делал все для того, чтобы у нас не было даже в списках народов, живущих на территории Советского Союза, чтобы уничтожить наш, наш народ. Советского Союза нет, а наш народ есть. И Путина не будет, а мы будем. Что бы ни происходило. А в заключение я хочу просто. Не, ну, на шейкер, как вы, я вас а, так уже Да, за горького, Я, и я, я и хочу я просто случайно. напомнить вам библейскую историю, которую вы лучше, чем я, знаете. 2015 лет тому назад не так много, наверное, было людей верующих, которые в Страстную Пятницу верили, что в воскресенье он воскреснет. Но, наверное, и во многом благодаря тем немногим людям, которые верили в это, в воскресенье он воскрес. У меня есть вера. У меня есть вера в свой народ, у меня есть вера в украинцев, у меня есть вера в то, что Всевышний есть. И все будет хорошо. К сожалению, с кровью, к сожалению, это так. Но, видимо, так угодно Всевышнему, что мы прошли этот путь и научились ценить друг друга, научились слушать друг друга, научились прислушиваться друг к другу и отделять зерна от плевел. И вы, естественно, же связок с своими родными, близкими. Конечно. Я, что я вам рассказываю? уже трошки поделились. Ну, ничего хорошего они не рассказывают, собственно. Насколько я понимаю ситуацию, ну, в более-менее, что ли, если можно так говорить, да, в выгодном положении находятся а, пенсионеры. До буквально там, ну, скажем так, до Нового года бюджетники, ну, учителя, понятно, да, там, МЧС и так далее, врачи, э, насколько я могу судить, и, потому что у меня и некоторые знакомые, и родственники в том числе, и, и с одних и врачи есть, и учителя, э, с удивлением, радостным для себя обнаружили, что зарплата очень существенно поднялась. Буквально вот до Нового года и после Нового года э, эта зарплата существенно еще больше уменьшилась. Денег нет платить им. И соответственно, ну, те, кто, собственно, изначально понимал и мог проанализировать эту ситуацию и понимал, что ни к чему хорошему она не приведет, они лишний раз в этом убедились. И нынешние крымские татары. И не... Да, вот. А те, кто о, кричал там в купальниках, бегая по пляжу с российскими флагами, что о, вот они мечтают умереть в России, они с катастрофической быстротой, собственно говоря, к этой своей мечте и приближаются. Да простят меня эти взрослые люди, но я совершенно не понимаю и не принимаю ситуации, когда люди, умудренные жизненным опытом, прошедшие ну, большой кусок жизни и, казалось бы, которые должны, э, ну, как минимум, желать хорошего будущего своим детям и своим внукам, забивший себе в голову мифическими обещаниями колбасы по 2.20, золотыми, там, золотым дождем, который на них должен... Посыпаться, почему я не понимаю, только потому что они живут в Крыму, при этом абсолютно не анализируя, что их детям они лишают своих внуков, вернее даже возможности учиться за границей, получать загранпаспорта и ездить, смотреть мир, что их дипломы не будут признаны нигде, и в том числе, по-моему, в России. Я не понимаю таких взрослых людей. То есть вы прожили жизнь для чего? Для того, чтобы не дать жить своим внукам только потому, что э, вот 40 лет тому назад вы были молоды, красивы, успешны, э, колбаса там была, или что там было, я уж там не знаю, по 220. 220, да. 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 <свят> вот именно из-за этого, насколько, <свят> если мне не изменяет память, ну, вернее, э, она не такая уж длинная, чтобы помнить всю историю человечества, но э, занимаюсь... Э, Творчеством, и читая хорошую драматургию, как правило, и некоторые исторические хроники, мы ведь всегда, всегда приходим к тому, что человек очень часто остановился перед выбором свободы или хрена с редькой. Как только он применял, менял свободу на хрен с редькой, и он лишался и того, и того. Настающее запытание. Выметать все-таки. Есть планы все-таки снимать наступный фильм после Хейтерома, или сейчас не до кино? Ну как же не до кино. Не мне вам говорить, но вы прекрасно, наверное, сами знаете это выражение Уинстона Черчилля, когда меня спросили, зачем мы тратим так много денег на культуру во время войны, то он сказал: за что мы воюем? Угу. Я мечтаю, и более того, мы делаем уже совершенно конкретные шаги в этом направлении, с приступить летом к съемкам фильма о киборгах. Mm -hmm. Я имел счастье и возможность познакомиться с некоторыми из них благодаря передаче «Храбрые сердца». Вот и то, что меня потрясает уже ну, на протяжении года, да, собственно говоря, наверное, не только меня, а всех нас, ну фантастическое по своей человеческой отдаче, героизм не только воинов, а вообще украинцев, потому что мы все украинцы. И волонтерские подвиги, и добровольческие, и материнские, и собственно военные, и медицинские. И когда ты встречаешься с этими людьми, слышишь их истории настоящие, ты понимаешь и очень хочешь, чтобы именно эти люди стали архитекторами новой страны. Потому что они прекрасно знают цену крови, они прекрасно знают, что такое патриотизм, они прекрасно знают, в какой стране они хотят жить и они знают, что для этого делать. И поэтому я считаю, что, ну, наверное, преступлением, если Всевышним дан инструментарий через творчество рассказывать об этих людях, этим людям и нам всем, и, может быть, миру, я считаю, преступлением этого не делать. И на самом деле я выставлю сподевание, сподеваясь, вы меня поддержите, чтобы как можно больше вот таких людей осталось в живых и были с нами наде. Так. Це дуже важливо. Да, це правда. Дякую вам за участь у нашій програмі. Я нагадаю, що сьогодні гостем студії Радіо Свобода був український режисер, актор, ведучий телевізійного шоу хоробрі се серця Ахтем сей та Олександр Праві Спасибі за увагу. Дякую.